Дай машина. Я прям с таким удовольствием на Лёшку села, знаете. Да, да. Я же посидела. Хорошо, да. Вот это с чувством. А если что-то там подмигивай, подумай, подмигивай, у меня перед. Нет, я так смотрю, Ванька так чуть стойко вошла. Маску надо плотнее привинчивать. Маску надо нахер выкинуть, да, потому что у меня и яйца отрезать плохому танцору, чтобы не мешали все, да, и без маски. И без яиц еще, и яйца отрезать. Мне перья немножко отрезать, свои руки мешают мне. Вы что руку поднимаете? Непривычно вышло. Я сказал, я все сложил. Ну с какого хрена ты сложил, когда ничего ты не сложил, ты все покидал, потом я все разбираю. Вот Алексина, она все это придумала и сделала. Вся ответственность на ней. Вот, вот кто виноват. Это для следствия. Это для следствия. Ты будь самота. После танца странного учили. Молодцы, красные джинсы, все, положил все. Воды, воды, воды. А кто принял воды? Конечно, твой. Все, я заложу. Сейчас я его переверну и все. Слушай, на маджу вообще не устаешь. Я скажу, чтобы удобно. Нормально, хорошо все. Классно. На сапогах не стоишь вообще. Не стоят сапоги. Ну правильно, тренироваться раз в 4 месяца и вообще выходить по улице. А ты по улице еще ходишь, продвигаешься на работу вообще. Ну я же вот вообще вот так хожу, я же не вот так хожу. На работу такая пошла. Как на работу ходишь, ну-ка покажи. Так скажу, да, так скажу. Ой, целлюлит, ну-ка, повернись. Колготки, целлюлит, был целлюлит. У меня колготки с эффектом целлюлит. Вот, целлюлит, вот. Ну что, ребят, мальчик? Быстрый поход, я безумный. Это у меня не целлюлит. Это у меня мужские. Это мышцы, мышцы. Это мы, мышцы. Это чтобы мягко было. Мужчина должен быть заместо матраса. Хотя бы раз в неделю репетировать. Что там? Ну что, хватит вас снимать? Хватит. Так, это 4 июня, день рождения Анны Васильевны. Неправда, неправда. Ваня Васильевна, нет, не надо. Так, а все, как всегда это... Как всегда это. Грозгов, должен быть снег. Днем рождения, говорит. Днем рождения. Кого-то. А если его, себя, руками, и себя, руками, и себя, да, и себя, и себя. Себя, ну себя любимую, ну я не забуду никого.